Всем привет, и с вами Александр Бабков. И сегодня у нас на обзоре просто ГАЗ М21, она же Волга-21. Пожалуйста, вот, посмотрите. Автомобиль этот 67 года, третья серия, последняя, 21 Волги. Выпускалась она вообще с 56 года, то есть этой модели в этом году, в октябре, кстати, будет 60 лет. И судя вот по этому автомобилю в следующем году 50. Он на 50, честно сказать, не выглядит. Он выглядит намного моложе. Просто видно по стилю, что да, разработано это в 50-х, это видно. Ну, пойдемте, посмотрим поближе. Вообще прослеживается это в аэростиле Америки. Это был такой в Америке аэростиль, вот эти вот крылья такие, задние фары, которые продолжают. Также были еще отдельные арки, но это уже на Победе. То есть это, по сути, продолжение Победы. Победа была ГАЗ М20, а это ГАЗ М21, она же Волга. Большой представительский седан по нынешним меркам, да? Сколько она в длину? Почти 5 метров в длину, в ширину, честно сказать, не знаю. Но весит она чуть больше, по-моему, 1,5 тонн. Но здесь прибавлен еще немного вес, но это об этом позже. Итак, как на всех ретро-машинах того времени, конечно, изобилие хрома — это обязательно. Хромовые бампера, решетка в стиле китовый ус ее называли также, или как похоже на какую-то челюсть, ну, что-то такое. Подфарники, все. И также ставили еще тюнинг тех годов, хром-пакет был такой, на некоторых сериях были там и молдинги, и все такое, это все в хроме было, естественно, то есть это уже были заводы, на некоторых Волга просто не стояли, ставили такой тюнинг тех годов. Автомобиль применялся в такси, возили всяких там, тех времен каких-то чинов там и так далее, то есть вообще автомобиль легенда, снимался во многих российских фильмах, все о нем прекрасно знаем, во многих американских там каких-то людей он есть в личном владении. Когда Волгу разрабатывали, да, она была, в принципе, опережала свое время, опережала конкурентов именно по эксплуатации в российских условиях. У нее стояли шкварневая подвеска, стояли рычажные амортизаторы, потом заменили на телескопические. Те года американцы на наших дорогах, естественно, не могли долго просуществовать на такой подвеске и так далее. А вот Волга, пожалуйста, может идти по бездорожью, и по ровной дороге, то есть, да, все это было. Но самая изюминка этого автомобиля скроется вот здесь. Давайте пойдем посмотрим. Это реальный СССРовский тюнинг, СССРовский свап и так далее. Так, открываем капот. И вы сейчас просто скажете: вах, что тут стоит? Но тут никаких УЗетов, никаких JZ-ов, ничего такого. Итак, двигатель ГАЗ-66, 4,2 литра, 120 лошадиных сил, V8. Карбюраторный двигатель, естественно. Никаких УЗетов, JZ-ов, как я уже говорил, чисто СССРовский тюнинг V8. Когда-то все Волга, в газовский завод всегда хотел ставить свои легковые машины V8. И еще, кстати, хорошее сравнение именно этого мотора. Сейчас была такая модель ГАЗ-23Б. Это КГБшная догонялка ее называли. И это как бы сделано гражданскими людьми по типу догонялки. Ну, догонялки было, конечно, 5,5 литров от Чайки V8. Здесь, конечно, поменьше, но какая-то пародия на это все-таки есть. Звук мы потом послушаем обязательно. Пока прикроем звук. Бомбезный. Ладно, потом закроем. Ладно. Так, пойдемте в салон. Итак, приятные ручки. Салон, пожалуйста. Сплошные сиденья оба. Вот этот вот тоненький руль с хромовым таким каким-то, как называется, даже не знаю. КПП на руле, естественно. Также стоит заметить, что коробка и мост здесь родной, то есть, в принципе, пока работает на этом моторе. Сзади, естественно, по простору
бешеное пространство, ну реально, там можно, не знаю, чем угодно заниматься. Сиденья также разлаживаются, ложатся, можно спать и так далее. Внутри мы видим минимум датчиков, то есть амперметр, бензин, вода, масло, все это в такой как комбинации какой-то, что ли, мини родное радио, часы, как премиум бренд все-таки был, да, часы обязательно. Вот. Тут даже, кстати, говорят, что есть родной круиз-контроль, который фиксирует педаль газа, но здесь он, к сожалению, не работает, так как мотор был менен. Родной мотор ГАЗ-21 был всего 2,4 литра и варьировалась мощность от 70 до 85, а то и до 90 лошадиных сил всего. Там зависит от степени сжатия, карбюратора и так далее. Что еще можно сказать? Ну, автомобиль, ну реально, на него все смотрят, вы не останетесь незамеченным на таком автомобиле. Вот мы стоим здесь в центре города, и все некоторые подходят, фотографируются, смотрят. Такую машину тяжело восстановить еще в том плане, что люди, эта машина использовалась в основном не у частных лиц, а в основном, соответственно, у предприятий, кого-то возили в таксопарках. Естественно, там особо за состоянием не следили. А по сути, именно в эксплуатации автомобиль, тут вся ходовая часть шприцуется. То есть надо прошприцевать там раз в год, в полгода раз, да, шприцуете. Спереди 33 точки шприцевания. Сзади все шприцуется, абсолютно все. Можно ни одной резинки зимой ездить и ничего не скрипит, не звенит, ничего. Просто шприцуете и все. Ну, конечно, на литоле, там, на родной смазке, после каждого дождя, после каждой мокрой поездки, там желательно все это дело прошприцевать. С хорошей смазкой, естественно, раз в полгода, в год, ну, 2-3 раза в год вот шприцует примерно так. Вот. Я думаю, стоит перейти к ходовым испытаниям, завести этого монстра, наверное, для начала надо. А потом перейти к ходовым. Давайте послушаем звук, заведем эту штуку. Сань, поставь на паузу, я думаю. Думаю? Да. Итак, коробка здесь. А коробка 4-ступенчатая же, да? Да. Трехступенчатая коробка. Итак, ну непривычно то, что переключатель, конечно, на руле. А так, в принципе, мотор очень тяговитый, моментный именно с грузовика. Можно ехать на второй. Первое, тут, по идее, только толкнуть машину нужна. В салоне мы видим, опять-таки, изобилие хрома. Большой капот. Очень интересно. Чисто непривычно, нет боковых зеркал, но к этому, я думаю, стоит просто привыкнуть. Интересные козырьки вот эти. Тоже такие. Вообще, это автомобиль, конечно, часто используется в такси. То есть я так даже приодет как таксист, не хватает только фуражки такой эсеровской. Ну и, конечно, возили всяких чинов на этих автомобилях. Ну а в нашем случае это как гражданская догонялка, можно сказать. Так что можно представить, что мы КГБшники и ищем шпионов других стран. Так, вторая у нас от себя и вверх же, да? Вот так, да? Ух. Руль, конечно, без гидроусилителя. Мерседес S-класса, кстати говоря, мы наблюдаем. Все это фигня. Эх, черт возьми. Вы меня простите, я так случайно. В общем, информативности, конечно, очень комфортно. Мы едем почти... Тут нету, по сути, асфальта. Едем по какой-то бревенчатой брусчатке. Естественно, очень машина комфортна. Чувствую себя, как будто я сижу в машине времени, конечно. Машина старше меня на 3, почти на... Да, больше, чем... Вообще модель старше меня почти на 40 лет, а эта машина лет на 25 меня старше получается. И это очень интересно. Выглядит она, конечно, не на 50, моложе. Ну, на ходу, конечно, чувствуется тот старый лад, эти мягенькие сиденья. Мы не можем тут проехать. Это печально. Красавчики. Красавчики встали. У тебя есть сигнал? Нет, к сожалению, нет сигнала, жалко. Ладно, 30 назад, да? Так, на себя и вверх. Опа. Коробка без синхронизатора, задняя и передняя, первая скорость без синхронизатора. Вот. Ездить надо назад, давать исключительно так.
очень мягко. Не полностью рессоры, да, стоят? Сзади рессоры, да. И спереди тоже? Или нет, спереди уже не рессор? Спереди пружины. Спереди пружины. Черные. Кстати, как радиус поворота довольно-таки маневренно. А чуть привыкнуть, и так уже начинаешь привыкать к этому. Руль такой, кстати, довольно интересный. В принципе, сейчас на этой машине не надо ехать быстро. Просто едешь и наслаждаешься звуком V8, чувствуешь себя как в американской машине, собственно говоря. Вот. Ну, можно немножко вот так сделать, чисто послушать звук. Конечно, тут 3200 оборотов в минуту уже начинает скоростная зона, поэтому особо мотор, конечно, не покрутишь. Но послушать, понаслаждаться звуком, ощутить ту атмосферу, естественно, можно. Да что сегодня такое? Он вообще представляешь, что спереди него стоит? Это внутри, кажется, чувствуется габарит именно машины. Что она очень широкая, очень длинная. Ну, вот этот аэростиль, конечно, вынесен эти фары, задние крылья. Именно американский дизайн. Это видно. Как мы видим, первая только толкает, вторая уже поехала, потом третья и все, и конец скорости. Максимал, конечно, мы тут не измерим, спидометр тут не показывает, кстати говоря, это немножко печально. Ну и приборка такая довольно-таки интересная. Один спидометр и минимум всяких приборов, больше ничего не нужно. Оп. Надо переключить на первую. Она просит ее. Оп. На первой более приятнее. Так, мы сейчас зарулим сюда. Как настоящие КГБшники. Будем следить за людьми, за шпионами. Оп. Ну, мы довольно-таки маневренно, кстати говоря. Можно ездить каждый день на этом автомобиле. Оп, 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 оп. Будем сигнализации своим V8. Оп. А тормоза с вакуумом, да? Без вакуума. Ну, кстати, довольно-таки хорошо это будет. Ну и родное радио. Как поворот включается? Поворот сбоку. Рычажок. Вот этот? Поворотники? Ну? Вот под рулем. Так же, как А, вот здесь? как и Вот. везде. Минимум лампочек. Вот. Одна только мигает, что включена поворотка. Типа не забудьте выключить. Это, так понимаю, зажигание. А это что, фары? Это подсос. А это? Фары слева. Вот так, да? О, а дальний? Вот так, да? И ножная педаль переключает ближний и дальний. Вот это? Интересно. Это очень интересно. А это что такое? Это вот должен был быть ручной газ здесь. А, вот круиз-контроль типа, да? Да, круиз-контроль. Это пепельница, да? Это пепельница и справа прикрутить. Вот это прикрутите, да? Такой завуалированный. Даже не скажешь, что это прикуриватель, кстати говоря. Как будто такой родной рычаг. Радио работает? Радио работает, но больше нет станций, которые вещают в ее диапазоне. Жаль, что мы не можем погрузиться в эту атмосферу полностью. Также вот эта торпеда. Да, тут даже не торпеда, а просто какая-то часть кузова, да? Больше. Тупо из железа, никакого пластика, да? Исключительно кузов. А печка здесь дует откуда? Печка дует на стекла, ноги и задним пассажиром. Получается, она Вот это? да, крутишь ручку. Одно положение только, да? Воу. Довольно-таки неплохо. Даже горит, что ты включил ее. Вот такой вот автомобиль. Итог этого автомобиля. Да и вообще, в принципе, модели. 21 Волга, конечно, в свое время опережала конкурентов. Это спору нет. Но потом, естественно, она уже подустаревала относительно своих конкурентов из Америки, на что, собственно, и была оглядка, когда строили этот автомобиль. Безусловно, она, конечно, красивее, лучше Победы. Уже более доработано, уже полностью убрали раму там и так далее, да. Все это уже более какие-то интересные решения в чем-то. Также газовцы делали двигатели, там разрабатывали для нее и инжекторные моторы, форкамерные там какие-то, и
и так далее. Но все это, конечно, не пошло в серию. Автоматическая коробка даже была родная. Уже стояла, как бы на некоторых моделях ставили. Но, естественно, все это в серию не пошло. Ну, итог того, что даже в нынешнее время машина привлекает внимание, очень интересная внешность. Все просто здесь такое, как было тогда. И это добавляет именно шика, лоска, вот этот весь хром сейчас, да, и так далее. Вот мотор, также этот свап эсеровский, это вообще не портит классику. То есть никаких иностранных деталей в ней нет. То есть все абсолютно российского производства исключительно. Поэтому что сказать в итоге? Ну, ГАЗ-21, Волга. Автомобиль для первых каких-то, может быть, ну не первых лиц, конечно, первых лиц были Чайки, но каких-то в служебных целях ее хорошо очень использовали. Хороший мотор. Все в принципе было хорошо. Если бы ее потом бы, может быть, когда 24 вышла поздно, может, ее чуть-чуть вышло бы пораньше. В то время просто было все сжато. Не делали такого прямо не улучшали постоянно. Вот и все. В этом была вся проблема. А так машина идеально. Даже сейчас в городе едешь, она в принципе идеально подходит для машины каждого дня. Просто сейчас слишком много взглядов на нее, много вы принимаете внимание на свой этот. Но это в принципе хорошо, с одной стороны. Вы едете и реально выделяетесь из потока. То есть вы свою машину не пропустите, стоя на большой парковке. Вы знаете, что в вашем автомобиле будет стоять. Даже вот стоя возле любого другого автомобиля вы найдете свою, безусловно. На этом, я думаю, стоит закончить этой красивой нотке. На этом красивом автомобиле, которому 50 лет в следующем году, а в общем модели 60 в этом году. Так что надо ее поздравить, старушку Волгу, и попрощаться с вами. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И все, всем пока, ребят.